подошла очередь. Такие 7227. Сняли поддон. Приготовили другой гидроблок с другими соленоидами. Нужно поставить и посмотреть, что будет. Потому что сейчас не включается 5-я скорость. Она уходит в букс. Ругается на низкое давление и на повышенное сопротивление соленоида. Поставим вот этот блок. Тоже был. Вот эти соленоиды, кроме зеленого соленоида блокировки, он новый, тоже был. Ну и ремонтная плата. Да при чем тут есть борщ? Просто есть как-то кухни, блядь, подстраивают под окно, блядь, любой. Все, на стол. Класс. Который мы собирали отдельно. Нет 5-й скорости. Производим демонтаж. Купили барабан К5 новый. Установим К5. И дальше Капот этот фен, покажи, их снимала. открыли 7-ю серию, которая вернулась без 5-й скорости. Вот в каком-то из сервисов устанавливали коробку. Сначала прикрепили гидротрансформатор к маховику, Капот покажем. а потом вставляли коробку в гидротрансформатор. Вот результат. Вот эта часть отколотого зуба с шестерней масляного насоса попала внутрь коробки. И отколола вот эту часть носика на К5, через которую идет запитка на 5-ю скорость. Сейчас приедет клиент, и клиенту все покажем. Хорошо, есть вот такая шестерня запасная. Поставим ее. Заряжаем К5 на новый барабан. Продолжается эпопея 7-й серии. Приготовили другой корпус. Потому что на этом корпусе сломали запитку. Носик на К5. И при установке в другом сервисе я уже показывал, сломали шестерни масляного насоса. Вот новый К5.
Сейчас запрессуем. Вот старый К5. В старом К5 подтянуты шлицы. Но это очевидно. Также на вале. На вале не так это видно. Но на барабане вот так. Сейчас запрессуем все на другой вал. И будем собирать. К5 запрессовали. Установили стопор. Все встало как по маслу. Поставили подшипник. Вставляем. Аккуратно вставляем. Вот так. Мы сейчас вот так вот сделаем. Вот так вот раз. Все срабатываем. Подшипник ставится в одном положении. Здесь есть вот, если вы видите, на внутреннем сепараторе одна часть выходит больше внутренняя, чем с другой стороны. Соответственно, там есть направляющая проточка со втулкой. То бишь вот этой длинной стороной, вот вы видите, да? Мы опускаем вниз. Вот так вот. Ставили валы, редуктор. Все очень неудобно вставляется. Сейчас ставим паркинговую шестерню и будем устанавливать вот эту часть колокола. Вот так это все выглядит. Так, шайбочка сюда, так, раз. Вот так это все выглядит. Устанавливаю сервер паркинговый. Це на цю часть корпуса ставиться. Вот так.
Маслонакопительный бачок установлен. А, блин. Понял, пальцы засада. Вот оно. Получится? А, если долго мучиться, сейчас-то получится. Конечно, они должны ставиться снизу только. Вот так вот ты решил. Давай я приподниму хоть что ли. О, нет, вот все. Так. Так, раз. Не знаю, попал или нет, посмотри внимательно. Да, попал. Повезло. Повезло, да? Да. Что тебя смущает? Да нет, все правильно. Ну, треба цю вивести, щоб аж отак. Ну, рычагом. О. Вот так. Накрывай. Не, ты когда взял корпус в руки, ты его не отпускай. На-ка. Завтра будем ставить. Люфт есть. Вал крутится, не зажат. Осевой где-то до миллиметра. Все залеплено, все замазано, все собрано, все крутится. Завтра установка. Запилотик надо центровать, братишка. Вот так вот, да, одной ручкой пытаться прокручивать, а запилотик центровать и попадать. Чуть-чуть оттащи запилотик на себя, ты же видишь, застрял. Вот так вот, еще раз теперь прокрути. Вот как они вставили, не знаешь? Не-не-не, вот этого делать не надо. Ты сразу зубы заломаешь. Понял. О, все. Еще надо здесь. Ты хочешь сказать, что он сел? Не, он не сел еще полностью. Мне кажется, что еще не сел. Или сел. Оттащи запилот. Ладно, все хорошо.